Спасавшийся ты, Николы, угодниче презрятный Господень, теплый наш заступниче и везде скорби скорый помощниче. Помози мне грешному и унылому в настоящем всем житии. Умоли Господа Бога даровать мне оставление всех моих грехов, велико согрешив от юности моя во всем житии моем, делом, словом, помышлением и всеми моими чувствами. И во исходе души моя помози мне каянным. Умоли Господа Бога вся тварь и содействие, избавите меня от воздушных мытарств и вечного мучения. Да всегда прославляю Отца и Сына и Святаго Духа, и Твоя милость и непрестательство ныне и присно, и во веки веков.